И в продолжении весенней темы. Первомайский субботник, конечно, должен помочь привести город в порядок. Но по-настоящему красивой Нарва должна будет стать, когда зазеленеют городские газоны и запестреют клумбы. О планах по части озеленения города рассказывает главный специалист службы благоустройства и озеленения коммунального отдела Департамента городского имущества и хозяйства Людмила Морина. Посадок, как и в прошлом году, будет 4. И, разумеется, первая посадка по традиции – это первоочередные моменты территории к 9 мая. Обязательное условие – поставка цветов 3 мая, первой посадки, и высадить к памятным местам и к местам славы должны к 9 мая. Та фирма, которая выиграет конкурс по уходу за цветами. Вторая посадка, как обычно, в конце мая, в начале июня. Третья – в конце июня, в начале июля. И четвертая – уже осенью, в сентябре месяце. Сумма, которая будет затрачена из бюджета на покупку цветов, сейчас уже определена. Это 178 тысяч 457 крон и тюльпаны на 7 тысяч где-то. Посадка тюльпанов будет производиться уже осенью. Вторая посадка, тоже есть определенные условия. Вы знаете, что у нас в июне месяце дни города, и вот к дням города тоже определенные территории обязательно должны быть высажены к началу дней города. В украшении города по сравнению с 2009 годом не будут использованы ампельные кашпо и цветочные пирамиды. На многих территориях все то, что есть на этих территориях, в том числе и наши вазоны, и в том числе ампельные кашпо, и наши пирамиды. Очень хотелось бы напомнить, что все это ценности. Все это не только стоит денег, но все это и труд людей. Кто создавал эту красоту, кто сажал эти цветы, кто ухаживал за ними. Поэтому очень хотелось бы обратиться ко всем. Помните, пожалуйста, об этом труде. Помните о наших жителях, о детях, внуках, гостях города. Когда кто-то рядом с вами пытается это разрушить, сломать, вырвать, растоптать, замарать, украсть. Потерпевшими в этом будем все мы. Поэтому я бы очень хотела попросить вас, уважаемые норвитяне, не будьте равнодушными, берегите все это, помните о том, что это наше,